Сейчас дождь пройдет, я соберу грибы, вот эти вот. Они будут стоить 250 тысяч рублей, я выставлю их в Телеграм, у меня их сразу же купят, и у меня будут эти деньги. О чем это говорит? Это говорит о том, что финансы это вообще не проблема в нашем мире. Я не знаю, почему все так парятся. Просто ходим в лес, собираем, либо пишем в телеграм-канал Грибной Колым, магазин Викинг, и я вам во всем помогу и будем зарабатывать вместе.